Запустились полную силу. Питомник. Сюда я подсадила самосевные питонии. Чуть-чуть подвяли, две, одна нормально. Ёлки маленькие, еще совсем он там голубенькая, красивая. Ой, застой, где, господи. Куст крапивы, огромный куст. Я варила с нее борщи, заморозила часть. Теперь вот я ее использую на настои. Срываю верхушки, она наращивает ноги, и делаем настои. И поливаем растения. А там вот у нас кошачий сбор возле мамки, да? Возле мамки собрались, да? А там вот красавец Флок, такой беленький, нежный, красивый, зацвел. Почистить надо, сейчас туда не долезу. Это вот желтая роза. Упорно мне дает дичков. Вот срезаю. Ой, вон. А нет, это не. Срезаю, она снова. Вот я срезала старые цветочки. Набираются новые. Желтенькие. Беленькая набирает. Мира! Беленькая набирает. Будут скоро. Свежие цветы. Кстати, второй заход цветения, он более яркий, так как в начале лета какие-то там жучки, паучки, болячки. Сейчас вот даже тли нету. Это цветет чистенько, красиво. Потом сниму. Там виноградик проглядывается. Так, лилия белая, красивая, цвела вся. Пришел хороший котеночек мой. Такая у меня толпа котов. Вон, дурачатся коты. Эти бревна муж хотел попилить на дрова. Но почему-то вот мне захотелось, чтобы они... У меня лежали возле клумбы. Тут ветка завалилась. Ветка вот такой уже пышный. Он пеларгония такая вот красотка. Еще два бутона.